Спасибо большое за предоставленное слово. Бетекманы, Пюнды, Хахавиджано, Рах, Чугаслустартан, Кельбидилджеттар. Дорогие, уважаемые гости сегодняшнего большого смысла для нас мероприятия. Знак большого моего уважения, в том числе Александру Григорьевичу Подголову и другим людям, которые, возможно, не знают полностью нашего родного якутского языка, разрешите перейти на русский язык. От имени Николаев-центра библиотеки архива первого президента республики разрешите прежде всего поздравить нас всех с наступившим Новым годом. И одним из ключевых мероприятий этого года посвящен выдающемуся сыну нашего народа, нашей республики Алексею Елисеевичу Кулаковскому. И пусть, вопреки всему, пусть в сердцах каждого жителя нашей республики, нашего народа, всегда будет жить Алексей Елисеевич Кулаковский, ибо он символ нашего народа, символ его ума и таланта, символ трудолюбия, символ удивительного, прозорливого ума. Ибо очень сложно представить, что насквозь промерзшей якутской земле, где не было университетов, где не было даже так много школ, нашелся удивительный человек, который смог оценить всю сложность жизни своего народа и посвятить всю свою, по сегодняшним меркам, небольшую жизнь своему народу. Он на своих двух ногах прошел практически всю Якутию, чтобы найти самые сокровенные духовные начала своего народа. И он его нашел, он его описал и своей жизнью доказал, что даже, возможно, не учась в лучших университетах мира, писать столь удивительные, вечные формулы жизни, которые отражаются в его великих и живых произведениях. Он своим трудом доказал, что наш народ может достигнуть абсолютно любых высот. И мы, каждый из нас, должен посвятить этому хотя бы один день. В прошлом году учащиеся учителя сети школ первого президента на родине Алексея Елисеевича Кулаковского в Таттинском Улусе зажгли свечу в день его рождения. И сегодня с этой сцены я призываю каждого из вас ежегодно 16 марта зажигать эту свечу, свечу памяти, свечу жизни, свечу Кулаковского, чтобы в каждом из нас жил он, чтобы в этот день мы добились, чтобы мы хотя бы раз в год вспоминали его великие живые учения. Быть мудрым, стремиться к совершенству, трудиться во благо общего нашей судьбы. Михаил Ефимович, открывая симпозиум в честь 145-летия в Качекадзе в прошлом году сказала: дух, душа, духовность – это колоссальная, во многом определяющая сила народа. Это внутренняя сила человека, его характер, его воля, его патриотизм, его преданность своему Отечеству и родным. И мы эту колоссальную силу сегодня не в достаточной мере можем разбудить. Мы должны и обязаны сплотиться вокруг идей Алексея Елисеевича Кулаковского, ибо он – духовный стержень нашего народа, который с большим достоинством представляет сегодня России и миру наш народ.
Дорогие, уважаемые участники мероприятия, я призываю каждого из вас вдоль и поперек учить Алексея Алексеевича Кулаковского. Каждому из нас, хотя бы одному человеку рассказать о его идеях, хотя бы одного человека призвать в день его рождения провести акцию «Свет Кулаковского. Экземпляр Сардавата». И тогда я уверен, что мы сможем воплотить все его великие чаяния. Самая главная его идея и доктрина, которую посвятил он жизнь, это народосбережение. Пусть наш народ будет жить на своей земле вечно, как мы говорим, наша вечная мерзлота. Пусть наш народ, благодаря таким людям, как он, благодаря просвещению культуры, к которому он призывал, будет таким же сильным и стойким, единым, как эти холода сегодня. Да здравствует Алексей Алексеевич Кулаковский! Да здравствует мой народ! Его именем. Большое спасибо!